Мороженого я не хочу. Я хочу Украину. В России есть хлопец, богатир, почти как як я, если не рахувати зачистку. Только мне доверяет. Розповів свою историю неймовірно. Вы маєте это почути. Просто вау. Я всегда одно. 60 роки в тому. Мавзолей Ленина. Ой, давно это было. Товарищ, я поругался с Наденькой. и от злости создал Украину. Я придумал слово «боленица», изобрел борщ и сало. Я больше не буду. Прости меня. Вовочка, Хочешь пломбир за 19 копеек? Очень сладкий. Мамочка, спасибо. Но мороженого я не хочу. Я хочу Украину. Вова, веришь? С ним выросла его неимоверная мрия выправить и помылку Ленина. Он познакомился с неимоверным человеком. Вова, хочешь ножку Буша? Она вкусная, тебе понравится. Курочки смачни, я сам их смажив. Не хочу подачек от НАТО. Я хочу стать президентом. Чтобы вернуть Украину, есть сало и борщ. А Буш пускай сам жрет свои ножки. Вово, бери штучний інтелект, не сумнівайся. Тобі дуже треба. Байдемося без інтелекту. Ми самі сусамі. У Росії свій путь. Він хотів зробити Росію великою знову, щоб всі цілували йому зад. А Росія ні від кого не залежала. Спиралася тільки на власні сили. Таких машин, як російська Лада Калина, більше в світі не існує. Мені. Не заводиться. No, не завоюется. Но у меня ядерная бомба, зато есть. Украина его-то не дуже образовала. У нас мусила его почати войну. Мы Украину победим за два дня. Славная страна огромная. Ой-да! Славный насмерть бой. Сколько погибших спят спокойным сном. Мы еще не начинали. Мы всем еще покажем. У нас вторая армия в мире. Другая армия спереди. Я так и не разумел, но хлопец И мы как мученики попадем в рай, а они просто сдохнут. День победы, как он был от нас далек, как костре потухшим таял уголек. Были версты, обгорели, были. Этот день мы приближали, как могли.